Что же там происходит? Пока гудит Хабаровский край и вся страна, ШИЭС и многие другие в панике. Потому что все, что они задумывали, все грязное и мерзкое, они, суки, воплощают это в жизнь. Но находятся те, кто все-таки это все защищает. Мы покупаем хлористый аммоний в Китае. Мы платим огромные деньги. А вы, чтобы существовать вам, вы претендуете на гору. Если гору не разрушать, вы же не нужны им. Вы понимаете, все равно этот вопрос не решится у нас с вами. Может Решится. Ну, Народ заставит. Пусть он поднимется лучше сюда и посмотрит, что он хочет уничтожить сам. ну, он и полиция подъехал. Следователь чего? Отдел полиции. Так, и вы что, уже расследовали? Сейчас, что расследовали? Вы мне сейчас вопрос задают, что ли? А почему я не должен задавать вопрос? Я хотел уточнить вообще. Почему техника здесь находится? Это же лес, это природа. Почему техника здесь находится и порубленная это? Вы не видите? Здесь люди сообщают, что здесь ведется на данном месте незаконная порубка. Да, Незаконная порубка леса, что находится здесь техника. да. То есть вы здесь можете объяснить, каким образом здесь находится техника, для чего она здесь, и согласно чему, каким документам вы здесь находитесь. Хорошо. Вы можете это показать, предъявить просто, для чего это? Значит, у нас есть лицензия на право пользования недрами с целью разведки и добычи известняков на месторождении Куштау. Для того, чтобы начать геолоразведочные работы, мы должны оформить документы на те участки, которые нам нужны для выполнения геолоразведочных работ. Гектар мы показываем, что мы рубим. 17 гектаров. Там по договору до 8 миллионов. Это мы не всю землю рубим. Мы берем в аренду больше земли, рубим поменьше там, где нам необходимо. То есть вот оригиналы, все документы, которые нам дают право на выполнение этих всех работ. Скажите, а статус природоохранной территории с лесов сняли? А его здесь не было. Кстати, охрана, Как не было? это что тут делать? Не можно, по закону это же все относится к Кого территории. охраняют? Охраняемый закон. Нас от вас, что ли, или как? Здесь на территории Неизвестно, что произойдет. два объекта особо охраняемой природной территории. Это Юрактау и гора Тратау. Это гора целиком. И это тоже в том числе, вы знаете. Протестные акции экоактивистов и местных жителей против промышленной разработки Шихана, Куштау, продолжаются в Башкирии. 5 августа стало известно о задержании как минимум 2 активистов из числа протестовавших против промышленного освоения Шихана Куштау. В телеграм-каналах сообщается о задержании Фаиля Алсынова и Григория Горового. Уточняется, что их доставили в Ишимбайское районное управление полиции. Вам нужно будет с нами пройти. Куда? Насколько? Потому что Сотрудники МИСИ, так сказать, выполнили процессуальные действия относительно бумаг. Куда? Проехать или пройти до машины? Вот пройти до машины, я же говорю. А здесь что не хотите? Ну, проводите помоложе, ребят. Не провоцировать, чтобы никого. Ну, хорошо. Тогда мы просто проводим ее. Отойди, пожалуйста. Вы же сказали, увозить не будете, сказали. Сказали, увозить не будете, ребят. Вы что? Ну, как не по-человечески. Вы сами закон нарушаете. Жалобу напишем сейчас. Протокол задержания тогда. Человек. Сюда! Вы похищаете, правильно? Это хищение получается. Пусть тогда выйдет. Протокола. А вы зачем увозите? Вы сказали, объяснение напишите. То, что здесь будет объяснение. Вы не согласны, можете в прокуратуру написать, обжаловать. Напишем. Ну, А еще давайте дойдем до дороги. Не будем мешать работе. Хорошо, мы не ругаться пришли, ни сюда, ничего. Хорошо, ее никто не арестовывает, ничего, ее отпустят. А где ее отпустят? Отпустят, поднимутся или наверху, или дело до этого, объяснение, все. Сами сотрудники провоцируют. Нарушение делают. Без никакого протокола на задержание. Задерживают человека. Какой-то опрос, какие-либо там, не знаю, вопросы, пожалуйста, здесь. А почему вы человека хотите забирать без каких-либо составления протоколов, без Материал каких-либо бумаг? проверки. Существует материал проверки, который... тогда всех забирайте. Вы поедете? Как к вам обратиться? По имени отчеству? Радик. По отчеству? Вы с нами проедете в отдел? Зачем? Ну вы же как говорите, всех забирайте. Вы же сами сделаете. Ну все тогда поехали.
Телеграм-каналы также сообщают, что сегодня днем участники протестной акции пытались создать живую цепь, чтобы перегородить проезд грузовому манипулятору. Напоминаю, жители Башкирии разбили палаточный лагерь у подножия Куштау, в том числе, чтобы постоянно следить за происходящим и не допустить технику к Шихану. Противостояние промышленников и активистов у подножия Куштау продолжается уже несколько дней. Для доставления в отдел полиции, наверное. Ну вы станьте перед машиной, если не боитесь. Тут уже дорога федерального значения. И все выдернут кого-нибудь. Они просто до расследования. Не надо, Горовой сегодня не смог приехать, Фаиш сегодня не смог приехать, и все, вот с этими опросами. Не надо, Грузин, пусть повестку там, ну или протокол задержать, ну вообще вот. Пусть делают все законно. Все, значит, должны ехать, все, по одному. Все, садитесь, по одному я приглашаю всех в этот прекрасный автобус. Бог ты мой, потом вернете какое нас. предложение. Добровольно не садимся, силу если посадите. Еще раз привезли. Нельзя обострять так. Силу забирайте, да? Силу забирайте, снимайте. Давление 2 дня от этого Отпустите. Все, привезете материалы проверки. Так, уважаемые граждане, я еще раз говорю, если вы сейчас воспрепятствуете, ваши действия будут подпадать под статью 19.3 Кодекса административных правонарушений. Вы ее задерживаете? Вы задерживаете, получается? Я еще раз говорю, необходимо доставить в отдел. Вот все. Ей орден надо вручить. Да, за патриотизм, за любовь. Так, кто-нибудь может с ней, парни? Идемте. За задержание они должны иметь бумагу. Вы так народ ненавидите, да? Вы кого настраиваете? Женщину, да, женщину забирает. Это беспредел. Это беспредел 90-х. Пожалуйста, я ухожу с дороги. Вы объясните ситуацию. Почему такая острая необходимость забрать? Прекрасно. какие проблемы? Непонятные проблемы. Берите, пожалуйста. Не у вас проблемы, это у вас. Это что такое? Уже с проблемами. Пожалуйста, дайте мне спокойно души, чтобы я уехала, не переживала за вас. Лица снимайте этих людей. Ребята, что такое? Ну я не могу так. Вся страна будет видеть вас. Нам проблемы не нужны. Напомню, что решением региональных и федеральных властей Шихан Куштау был определен в качестве источника сырья для башкирской содовой компании. До этого садовики претендовали на разработку Шихана Торатау. Однако, потом под давлением общественности им пришлось согласиться на разработку Куштау. Во время правления экс-главы Башкирии Рустема Хамитова в качестве альтернативного варианта разработки Шихан рассматривался проект разработки месторождения известняка в районе Гумеровского месторождения. Однако с приходом на пост главы региона Радия Хабирова на этом проекте был поставлен крест. Сам Радий Хабиров во время встречи с журналистами в ноябре прошлого года назвал разработку Гумеровского месторождения Нью-Васюками. Бесполезно пытаться меня ломать. Радий Хабиров заявил, что Куштау будут разрабатывать. Сегодня скажу о ситуации вокруг Куштау. Куштау будет разрабатываться. Потому что я никогда не соглашусь оставить без работы тысячи людей. И бесполезно меня ломать, выкручивать. Сегодня скажу о ситуации вокруг Куштау. Куштау будет разрабатываться, сказал он. Потому что я никогда не соглашусь оставить без работы тысячи людей. Бесполезно пытаться меня ломать, выкручивать руки, подкупать журналистов и националистов. Это пытаются делать те, кто просто хотят выдавить одну компанию с рынка и запустить свою. Хабиров сообщил, что регулярно изучает мнение местных жителей. По его словам, каждый из них понимает, чем мог бы обернуться многолетний простой содового производства. Еще несколько лет Стерлитамак сидел бы, простите, без штанов, сказал Хабиров. А этим организованным попыткам давления будет дана соответствующая правовая оценка. Глава республики добавил, что продолжит носить на руках каждого инвестора и держаться за каждое предприятие. По его словам, рабочие места, которые они создают, позволяют избежать оттока кадров из Башкирии. Ну, а то и понятно, бабло ж не пахнет. Это ж не говно.
Мне он кого-то, знаете ли, напоминает. Москва 2 миллиарда нам дала и даст еще 6 миллиардов. Я что, на дурака похож, что ли, от денег отказываться? А? Похоже? А вот эти люди, ну вы что, вам самим не стыдно так вот предавать своих? Извините, я вас поснимаю. Давай, снимай. Вы же понимаете, что способствуете, да? Уничтожению горы. Мы люди маленькие. Понятно. А деньги? Не только А детям вашим? Что им оставить? Деньги? Дети ваши уедут отсюда нахрен. Что им это? Ваши деньги. Договор на недропользование требуйте. Лицензию на пользование недрами, дорожная карта, технический проект, положительное заключение госэкспертизы, разрешение на строительство, результаты аукциона на недропользование. Должен же быть аукцион, иначе должен разбираться ФАС. По договору аренды деревья не вырубают. Должен быть договор купли-продажи лесных насаждений, который позволяет им рубить эти деревья. По договору аренды они ни хера не имеют права рубить. Только оригиналы документов требуйте. Это договор, это то, что... Подожди, давай, Смеетесь, что ли? подожди. Аренда До конца, подождите. Разрешение должно быть. в этом А не договор. году. Договориться он может там со Здесь своей тещей. обозначена вся вот эта площадь. Он весь. Давайте забирайте документы, посмотрим внимательно. Не. Почему? Почему вы мне не показываете документы? Посмотрите, он не показывает документы. Дайте сначала посмотреть. Подождите, не мешайте. Вы же заявитель. Раз вы заявитель, то... Не мешайте с работой. Минсельхоз не является собственником. Все эти чиновники – доверительные временные управляющие. А собственником всех недр по главенствующему закону Конституции Российской Федерации является народ. В первую очередь местные жители. Все их документы не имеют силы выше воли местных жителей. Никакие нахер лицензии не дают права идти против воли народа, ясно? Вот и все. Камрады, давайте поддержим протестующих, даже не протестующих, блядь, а людей, которые отстаивают свои законные права и свою родную землю. Это наша земля! Репосты, лайки не нужны. Репостите, чтобы все узнали, что сейчас творится и происходит, помимо Хабаровска. А то, глядишь, к следующему году у нас не страна с лесами, там, горами и полями будет, а сплошная, я не знаю, степь да выработка с терриконами.